Вас незалежність та свобода найвищі цінності будь-якого народу. Шлях до європейського рівня життя у кожної країни пострадянського простору свій неповторний. Грузія та Україна молоді держави з великим потенціалом та ресурсами, і українці все більше звертають увагу на успішний приклад Грузії щодо боротьби з корупцією та впровадження економічних реформ. Зв'язки Одеської області та Грузії з кожним роком стають все більш тісними завдяки активній співпраці у багатьох галузях і чорноморському транспортному шляху між нашими країнами. Нещодавно Грузія відзначила. День відновлення державної незалежності, і ми запросили до нашої студії генерального консула Грузії в Одесі та Занішнянідзе. А зараз пропоную подивитися сюжет. Грузинський народ з його гостинністю, широкою співочою душею і смачною кухнею завжди був близьким українцям і, зокрема, Одеситам. 26 травня дружня нам держава відзначила день відновлення своєї незалежності. Грузини, які проживають в Одесі, теж яскраво відзначили своє національне свято. ничего важнее независимости и свободы в этом мире не существует. Поэтому любая страна, любой гражданин страны, в первую очередь, хочет независимости и свободного развития. Поэтому для Грузии, для древней страны, история, которая идет с 6 века до нашей эры, конечно же, независимость – это один из самых главных праздников. 28 травня генеральний консул Грузії в Одесі Пан Теймурас Мішніанідзе дав урочистий прийом на честь Дня Незалежності на територію клубу Парк Резіденс». Вже на в'їзді гостей зустрічали грузинські парубки та дівчата в національному одязі. Консул особисто вітав всіх гостей на фоні кольорів національного прапора. Пахмура погода та дощ не змогли перешкодити сотням гостей, серед яких були дипломати, керівники владних структур Одеси та області, громадські і культурні діячі, духовенство, журналісти та представники. представники диаспоры, діаспори, яких в Україні в зокрема, на Одещині очень багато. После революции Роза очень активно работает программа президента по возврату наших сограждан в Грузии. Со всех сам практически те граждане, которые эмигрировали в свое время, они возвращаются обратно. Единственная страна, откуда нет активности по возврату, это Украина. И, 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 и почему получается так? Именно потому, что как раз Украина это страна, которая более всех и лучше приводила наших граждан в Грузии. То з України кожному грузину живуться э, очень комфортно я не говорять, що це наша вторая родина. Також я можу сказати, за 12 жизни в Україні стала для моєї вторую груди, ніка для друга страна не приютит так грузина, як Україна. Генеральний консул звернувся до присутніх з урочистою промовою. Гості, в свою чергу, дякували господарям за привітність, бажали процвітання Грузії і її представникам. Я счастлив быть в качестве приглашенных гостей на замечательный праздник. Я от всей души поздравляю весь наш братский, дружественный нам, и мы дружественный им народ с их э, замечательным праздником. И хочется верить и выразить уверенность, что страна, Грузия, будет развиваться более, все более и более будет развиваться такими же темпами, как она развивается, замечательная страна, с которой у меня лично связано огромное количество воспоминаний. И э, кроме... Замечательных этих воспоминаний меня соединяют также узы личной дружбы с представителями Генерального консульства, консульства Грузии, которым я тоже желаю процветания. Это для каждой страны это самый важный такой день для этой нации и самый большой праздник для этого государства. А я как представитель нашего, то есть дипломатического округа, то есть в Одессе, я от всех наших коллег сердечно поздравляю наших грузинского народу э, с большим праздником и пожелаем э, процветания, развития этой страны. От имени Генерального консульта Республики Польша в Одессе госпожи Иоанны Шельчик, от себя лично и всех сотрудников нашего консульства в Одессе хочу Chciałbym z głowiny serca całej pozdrowiać cały gruziński naród. Polacy bardzo dobrze rozumieją, co znaczy niezawisłość. My to, że w naszej historii byliśmy w różnych czasach. My wiemy, że tylko niezawisłość, tylko swoje państwo może dawać szczęście, może dawać razwicje, może dawać nadzieję, że w przyszłości będzie lepsze i lepsze. На святковому концерті звучала історія грузинського народу і шлях держави, які відображалися в незвичних піскових картинах, створених руками талановитої грузинської художниці прямо на очах усіх присутніх. Також звучали грузинські та українські пісні. А ансамбль Сакартвело, лауреат багатьох конкурсів, традиційно прекрасно виконував народні танці Грузії. Таким чином наші держави стають ще ближчими, а добросусідські відносини це шлях до розвитку обох країн. Здравствуйте. Здравствуйте. Пан Таймурас, на ваш погляд, з якими основними досягненнями підійшла Грузія до своєї 21-ї річниці відновлення державної незалежності? Здравствуйте, приветствую вас, приветствую ваших телезрителей. В первую очередь, если позволите, я хотел бы выразить благодарность моим дорогим коллегам за, за теплые слова, за поздравления. потому что действительно было сказано, что независимость для каждой страны это один из самых главных приоритетов, на чем базируется вся будущая, э, будущая страна. Какими э, основными достижениями Грузия встретила 21-летие своей независимости, в основе своей независимости, да, это э, очень интересный и общий вопрос, об этом можно очень много говорить, потому что э, весь мир говорит об успехах Грузии, и не зря это не наши слова, это мировые рейтинги о том, что Грузия за последние пять э, лет э, – это страна номер один за, за э, темпами реформ, потому что э, такой прорыв в области экономики, который показала Грузия, да, не показывала ни одна страна, если брать рейтинги последних пяти лет э, стран всех стран э, со всего мира. Э, действительно, достижения очень огромные. Только можно говорить языками цифр, э, если к концу 90-х годов, это 99-2000 год, Украина была на 14 месте в двухсторонних отношениях да, по товарообороту. По после кардинальных изменений в Грузии и активизации отношений с Украиной, Украина перешла на второе место по товарообороту. И сегодня мы имеем 800 миллионов долларов годового товарооборота. После, за последние годы, после правильных шагов правительства Грузии, бюджет был увеличен, если брать, сравнивать 2000 год по сегодняшним дням в 15 раз увеличился бюджет страны. Ну, так же можно не останавливаться перечислять достижения в разных отраслях. Это экономика, это гуманитарный сектор, это сельское хозяйство, это здравоохранение. Практически все системы были реформированы. И хотел бы одно сказать, что сегодня один из болезненных отраслей, наверное, для каждой страны, это от, отрасль здравоохранения. Потому что можно строить дома, можно развивать инфраструктуру, но при этом надо заботиться о, о людей, которым нужно получить сервис в области здравоохранения. Сегодня в Грузии э, активно работает программа президента и строится одновременно 150 госпиталей чтобы было создано правильное мнение, это не госпитали советского уровня Советского Союза, когда строили огромные шахаромы, это компактнее, можно даже другим словом это назвать, поликлиники разного размера по вместимости, исходя из региона, где это строится. Но самое, самый главный аспект ставился, чтобы максимальное расстояние, то есть их надо было расположить по территории города, таким образом, чтобы самое максимальное расстояние по не превышало 500 метров с любого даже с горного региона. И они очень комфортно будут расположены. И к концу 2013 года, это как раз год выборов президента, последний 150-й госпиталь, What's done? Вже в роботу. ви також знаєте, що в нас медична реформа, вона зараз активно так теж так, впроваджується. І от як ви гадаєте, чи в Україні можлива буде ця реформа, і як вон... чи є якісь зв'язки з Грузією у тому, як ми збираємося це робити? Обов'язково. знаєте, реформи в Україні вони зберіжні, і мені, мені дуже радісно наблюдати, що сьогодні сінічне правительство дійсно дуже багато робить і, і активно роз. называется в этом направлении, в идет не только уже разговоры, но и принимаются законодательные акты. Э, тем более есть на это воля президента, они, на он об этом заявлял, даже что стоит только заявление о фискальной реформе, это тоже после изучения грузинской реформы. Поэтому во всех отраслях и тем более в медицинской сфере мы очень активно делимся с нашими украинскими друзьями, партнерами в разных отраслях, поверьте мне. Э, и, и по медицине тоже я в основном занимался в своих регионах. Э, у нас сейчас очень активно идет переговоры с автономной с, с автономной республикой Крым, которая на уровне председателя Верховного Совета э, и с министром здравоохранения они хотят выехать двумя группами и изучить опыт, то есть здравоохранения по, по области здравоохранения. А председатель парламента Верховного Верховного Совета по, по своему направлению. Поэтому интерес огромный есть, мы делимся, чему-то мы учимся у украинцев, чем-то наш братский народ у нас учится. Поэтому мы, конечно, готовы. Я хочу действительно сказать, что мы смотрим, наблюдаем, и, и те реформы, которые успешно были реализованы в Грузии, они, конечно, неизбежный процесс, неизбежный путь, они обязательно будут реализованы в Украине тоже. А какие еще шляхи исповедничества между нашими краинами вы уважаете наиболее перспективными? Перспективное сотрудничество – это сектор экономики. Как я уже сказал, с 14-го места Украина уверенно перешла на второе место, даже на второе-третье место. Украина активно конкурирует с Азербайджаном. Если перечислять всех основных торгов, торговых партнеров Грузии, то это на первом месте Турция. Естественно, это страна сосед, знаете, экономику Турции, не очень активно занимаются нашей нашей я очень актив, активизирует это направление. На втором месте был Азербайджан, так как тоже сосед. И представьте, насколько наша братская страна Украина показала себя в двухсторонних двух отношениях, что, будучи не соседом, в принципе, если не считать море, для Грузии, да, серьезная конкуренция Азербайджана и в каких-то направлениях, показателях даже обогнала Азербайджан по товарообороту между нашими странами. Mm -hmm. Буквально год назад мы имели цифру 700 миллионов долларов, мы уже перешагнули 800 миллионов долларов, и у нас есть все предпосылки считать, что где-то к 13, концу 2013 года мы перевалим за 1 миллиард долларов. То есть для этого правительства наших стран создали все предпосылки, поэтому мы стараемся сейчас, основной акцент мы как раз сейчас берем на активизации отношений между регионами, потому что практически во всех отраслях заключение договора о сотрудничестве, взаимопомощи на правительственном уровне. И есть все слова заложены для того, чтобы в регионе более активно чтобы общались, люди ездили, менялись опытом. Поэтому мы сейчас уделяем от которых генеральный консульт основной акцент на региональном сотрудничестве. Mm -hmm. И ось Черное море – это основная транспортная артерия между нашими странами. А какие шляхи развития экономики и туризму вы ожидаете в ближайшем будущем? Да, как говорят, черное море не разделяет, а объединяет. Я абсолютно согласен mm -hmm. с этим выражением. Я как раз имел очень интересную встречу благодаря очень интересным и творческим людям. Мы впервые этим летом в июле месяце делаем регату «Одесса-Батум». Mm -hmm. Это парусники, которые впервые будут устраивать соревнования регаты так называемые, выйдут в море из из, из Одессы и финишную линию будут принимать Батуми. Батуми, это была инициатива украинской стороны. Естественно, они пришли ко мне, я пообщался с автономией, Аджари с руководством, они одобрили эту идею. И, знаете, я думал, что для и потока туристов, и для пилотного проекта, я думал, что это, это очень правильно правильно проводить такого рода мероприятия, потому что, представьте, в июле месяце разгар туристического сезона в, в Батуми, и тут mm -hmm. причали от 15 парусников, mm -hmm. тем более с дружественной страны Украины. Да, это, я думаю, это очень интересно. Мы максимально стараемся, работает очень четкая программа в стране для развития туризма и для привлечения туристов. И э, я могу свободно заявить, что любой турист под свой бюджет, под свое желание может найти любой сервис в Грузии. Поэтому mm, это Спасибо. Расскажите, как живет сейчас грузинская диаспора в Одессе и какие изменения или важные события произошли за последний год? Да, диаспора у нас э, очень активная в Одессе. Если брать всю диаспору э, в Украине, то она достаточно огромная, чуть больше 100 тысяч граждан Грузии в Украине проживают. То Одесская диаспора, э, наверное, может похвастаться тем, что он один из самых активных и сплоченных диаспор. Э, этому пример, что буквально недавно назад, э, э, к концу апреля, мы делали, никогда до этого не делалось, мы делали расширенное визное заседание. Э, всего землячества грузинов со всех регионов Украины. Они съезжались в Одессу, и с участием, естественно, всех людей представительств. То есть генеральное консульство в Одессе их принимало, был генеральный консул, дорогой мой друг Зураб Куатядзе, и, конечно же, господин посол Вивул Катамадзе. Все такие съезды, они проходили в Киеве, так как это центр и посольство там, но немного думая, наше консульство эту инициативу переманили на себя, потому что Одесса город, и, может, и не первый, не второй, как об этом шутят. Поэтому Одесса эту эстафету переняли очень достойно. И мы как раз собирались все землячество и обсуждали вопросы деятельности нашей общины. Этот год для нас действительно был очень результатный. Мы, мы наметили и в будущем очень многие планы. В основном мы э, с диаспорой работаем, чтобы максимально их внимание и сконцентрировать на популяризации грузинской культуры. Я далек от той мысли, что здесь наша культура неизвестна. Конечно же, Я десяти очень хорошо об этом знают, но э, на достигнутом не останавливаемся. У нас очень много затеев. В этом году мы провели также фестиваль грузинской культуры. Наверное, об этом слышали тоже э, в Русском театре с под патронатом и с помощью э, губернатора многоуважаемого Эдуарда Леонидовича. Вместе с администрации совместно, где участвовала также все общины со всей Украины. Я обычно это в Одессе, хотя этот фестиваль четыре раза проводился в Киеве. Это все украинские фестивали грузинской культуры, но в этом году опять же мы его провели в Одессе. Поэтому Одесса э, славится э, своими разными мероприятиями, и тут и грузин, грузинская община не отстает. Они очень активно примерно. Тобто ви активно робите Одесу центром грузинської культури, ну, так? Звісно. А, скажіть, чи спостерігається приток грузинських громадян до України зараз, та, зокрема в Одесу? І з якою метою в більшості випадків грузини приїжджають до нас? Ми, звісно, кожен рік аналізуємо статистику по приїзду і відбиванню граждан Грузії з України. Цифра растет, потому что Украина очень привлекательная страна для нас, для для граждан Грузии по разным вопросам. Конечно же по туризму тоже, но не настолько я не скажу, что у вас там это тури... то есть приезжают по туризмом, потому что тогда есть такой огромный рынок как Турция и другие ст страны, да, в этой отрасли есть огромный выбор у граждан Грузии, и тем более абсолютно сервис туристический развит в Грузии. Но у нас э, стоит отметить, что, исходя из того, что огромная цифра беженцев, которые были вынуждены в свое время покинуть Грузию, находятся на территории Украины, а их э, ну, около... Э, 30-40 тысяч наших соотечественников, да, естественно, к ним приезжают родственники, их посещают, они ездят в Грузию. потом есть э, такая вот тенденция oh, да, посетить друг друга, да. Есть основная масса, наверное, вторая категория уже по величине, это трудовые мигранты, так называемый, который приезжал трудоустраиваться здесь, абсолютно имея на это разрешение, лицензии и тому подобное. Это как огромная страна, большие возможности. Тем более до кризиса, в принципе, эта тенденция была более заметна. После кризиса это, конечно, идет спад по дудовым мигрантам, Но зато очень много приезжают, опять же, я их назвал не туристами, а визитерами, которые очень любят Украину. Вы знаете, начиная от президента, любовь к Украине у каждого простого гражданина, это особенно. Ну, сложно привести причину причин масса. И, во-первых, единая вера, во-первых, история. Грузия по своему геополитическому расположению, да, если посмотреть ту кровавую историю Грузии, да, там и увидите, что многие страны всегда захватывали Грузию. Единственная страна Украина, которая с Грузией всегда находила общий язык, понимание, и не было никаких недоразумений между нашими странами. И не зря Украина была первой страной, которая признала независимость Грузии. Поэтому вот такая дружеская связь, конечно же, дает гражданам возможность, чтобы они максимально друг другу ездили в гости. А скажите, в каком режиме сейчас работает грузинское консульство и какие вопросы вам за последний час доводилось решать? Я не с этого слова, я думаю, что телезрители меня поймут правильно. Грузинское консульство работает в чрезвычайном положении, в хорошем понимании этого слова и в мирном понимании этого слова. Почему? Потому что у нас действительно есть горячая линия. Сотрудники консульства обязаны в любое время суток реагировать на любые звонки. Вы понимаете, в основном, если брать Венскую конвенцию и почитать, что там написано относительно функциональных обязанностей консульства, да, начинается перечень обязанностей консульства с пункта, где говорится, что самая главная обязанность это отстаивание и защита прав, интересов граждан Грузии. Боже упаси, я далек от той мысли, что кто-то здесь граждан Грузии обижает, их очень Украина на счет разума приуетела, за что отдельное спасибо всему вашему украинскому народу. И это действительно так и есть. Но и вот когда текучие моменты, представьте, у нас по нашим подсчетам около 5-7 тысяч граждан Грузии проживают в Одессе, в регионе и каждая головная боль каждого гражданина Грузии, каждого из них это головная боль генерального консула и моих двух вице-консулов. Конечно же каждый каждый день надо быть всегда максимально в, в такой в рутинной работе, чтобы оперативно решать вопросы. Сказать, что какие-то такие глобальные вопросы были проблемнее, наверное, их не было, если не считать проблему связанные с нашими гражданами, которые Зимой застряли на на турецком судне, которое судно, плавало под панамским флагом. Это были моряки, которые причалили в Одесский порт, и их не выпускали на свободу, их держали в запертии в, в судне. Они там замерзли, их по, по скорой помощи доставили в больницу. И, и только после того, как Интасана сообщила нам, что доставили вашего гражданина грузами, только тогда узнали, что их в заперти держат в, в, в на судне, и только одно, хорошо, что ему стало плохо, то я об этом не узнали. Конечно же, мы оперативно подключились, было очень... Это дошло до президента, министр экономики лично руководил из Грузии этим вопросом, прилетел руководитель агентством морского транспорта Грузии, и два дня мы с ним очень серьезно бились, до его приезда меня не допускали на судно. Говорят, что у мы... нас судно турецкое и под панамским флагом мы плаваем, и генеральный государственный мы... мы... нас не интересует. Ну, был полнейший беспредел, конечно, извините за такое выражение, но все-таки мы их высвободили, это было семь наших моряков, в течение двух, после двух дней мы их забрали домой и переправили в Грузию, они уже там проходили потом лечение, потому что действительно их состояние было очень плачевное. Вот. И то это было связано не с украинскими органами, а вот с судном, которое э, по какой-то погодных условий было вынуждено причалить в Одесский порт. А так, э, других вопросов, проблем нет. Э, я хочу выразить огромную благодарность всем официальным органам Украины, потому что мы с ними по всем текущим вопросам работаем очень четко, и с городом, и с областями у нас никаких недоразумений нет, поэтому консульство работает в своем таком, рутинном режиме, и mm -hmm. таких проблем особо не бывает. А какие события ожидаются в Одессе за поддержки Генерального консульства? Э, и вы организовывать какие-то э, проекты, поездки для, может, культурных деятелей, журналистов, молоді, для ознайомления с Грузией? Конечно, э, у нас есть планы до, до конца этого года. В основном мы делаем акцент на, на культурную составляющую между нашими, между нашими странами. У нас э, мы, э, сейчас готовимся, э, будет за, э, это зеленая волна, вы знаете, выставка, которую мы хотим вместе с организаторами переурочить эту выставку годовщине Никопи Росмане, так как в этом году его годовщина, сделать выставку его книг, иллюстрации Никопи Росмане. И также возникла идея, чтобы на, в августе месяце на эту выставку, которая будет проходить на Дерибасовской, в этом году, чтобы мы активно приняли участие, привести достаточно известных, но молодых грузинских поэтов которых в Украине, наверное, знают мало, но как ни парадоксально это не звучало, благодаря правильным, хорошим, дружественным настроениям гражданинам России из средств массовой информации, они активно переводят в России. В российских изданиях переводят этих поэтов на русский язык, и благодаря этим российским изданиям они потом попадаются на Украине. И мы сейчас идем таким путем, и с организатором я взял на себя вопросы финансирования, чтобы привести наших поэтов и устроить творческие, творческие, вечера в, во время этой выставки. Помимо этого, мы также традиционно в этом году в сентябре проведем, когда будет кинофестиваль, у вас проходить параллельно привозим тоже ко мне обратились я одобрил, привезем нашего гениального режиссора Йоселиани также привезем Нану Джорджадзе на режиссер и продюсер снимает современные фильмы. И около пяти фильмов современных на Нидерджадзе тоже будут показаны и на, во время кинофестиваля. Это будет в сентябре месяце. Помимо этого у нас планируется концерт Нинокатамадзе, тоже это не коммерческий проект, а Гинкунс угу. его хочет провести здесь. До конца года мы обязательно концерт проведем. Угу. Ну, помимо этого, разные мероприятия мы планируем еще провести концерт наших молодых исполнителей, не настолько известных, как Нинока Тамадзе, но все-таки талантливых людей, хотим, чтобы Одесса их и Конечно, да. да Обязательно. Mm -hmm. Поэтому мероприятий у нас мало до конца этого года. И в основном это культурного характера. Mm -hmm. Ну, конечно же, мы э, не останавливаемся над этим. В основном э, делегации, двухсторонние отношения, политика, экономика, гуманитарная сфера. Мы об этом не забываем. И, конечно же, тоже в гуманитарных мероприятиях мы принимаем участие. А поездки до Грузии все-таки какие-то планируете? чтобы вывозить и одесситов, и еще что-то им показывать. Да, да. вы знаете, что была достаточно известная поездка в марте месяце в составе 100 человек. Благодаря Алексею Алексеевичу он эту поездку возглавил лично. Значит, мы договорились, что вторая такая поездка Наверное, мы сократим число, потому что 100 человек – это очень сложно а по, по Грузии курсировать. Мы думаем таким образом сделать такую же поездку деситов, представителей бизнес-кругов, туроператоров и тому подобное на Батуми, так как это летний сезон mm -hmm. и более интересно будет Батуми. Мы думаем, после, как только Евро-2013 закончится и все вернется в свое русло в стране, как раз уже начать работать над этим, пока что мы только имеем понимание, Грузинська сторона готова, але от е, посмотримо, як грузинська сторона себе покаже, і ми в принципі готові такої візита существувати. Дякую. А якщо ми повернемося до культурної спадщини і до кінофестивалю, так. скажіть, от особливо ви яке кіно грузинське полюбляєте? Нана е, Джорджадзе, Оселяні, вони приїздять. А що з їх творів вам найближче до вподоби? Ви знаєте, Я завжди е, е, кажу, що Веры, я рос во время Советского Союза, уже два года успел быть пионером, поэтому, конечно же, я рос на Союз фильм. И во время Советского Союза Грузия, конечно, не отставала по, по, по этой отрасли. И в Грузии действительно гениальные шедевры снимались. И в основном я остаюсь фанатом и люблю те старые фильмы, которые они просто не умирают. К современному кино в Грузии я отношусь... Очень э, порой критично, потому что это нормально здоровая критика нужна, но в полной принципе спокойно. И есть э, пару фильмов, кстати, она Джорджадзе, она очень известный, известный режисс, режиссер, даже ее фильмы, э, один из ее последних фильмов был в прокате, по-моему, после день. он уже заканчивается, но, по-моему, после день где где-то его можно даже в Одессе посмотреть в кинотеатре достаточно известные у нее фильмы, и как раз этих фильмов мы хотим привести в Одессу. И об... зараз она снимает еще новый свой фильм. Да, да, она будет, один из фильмов она будет снимать в Одессе вместе с коллегами, с одесситами, и как раз, так как она будет прибивать здесь во время своих съемок, да, вот в этой, mm -hmm. мы хотим двумя выстрелами убить, убить, одним выстрелом убить двух зайцев, то есть кинофестивал, плюс и фильм, который она будет снимать, и плюс еще... Показати п'ять його фільмів у візиту в Одесі. Ну що ж, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Е, і я нагадаю, що сьогодні ми, у нас в гостях був генеральний консул Грузії в Одесі пан Тайморас Нішнянідзе, з яким ми говорили про шляхи розвитку молодої демократичної держави Грузії та її дружні та економічні зв'язки з Україною і, зокрема, за Дещиною. До наступних зустрічей і хай вам щастить!